I would like to introduce my topic, wake-up call. It's topic from the international project Virtual Biennale Prague. And for this year, we decided for a wake-up call because we live in a very interesting time. I would like to represent the institution. The first is Alta Klimovka Gallery in Prague and Faculty of Art and Design Jan Evangelista Purkyně University in Ústí nad Labem, both from the Czech Republic. I divided my lesson on three main topics. Firstly, I would like to introduce my project, my curatorial aim and organizing team of Project Virtual Biennale Prague. The second point is focus on research problem, and the third part is it will be aim on empirical research, concretely wake-up call, and at the end I will summarize all. Добрый день, уважаемые друзья. Мы рады вас приветствовать на фестивале Дебаркадер. Это дизайн-площадка, и мы сегодня выходим онлайн. У нас в гостях Ленка Сикорова, куратор виртуальной биеннале в Праге. И Ленка представляет сегодня нам, собственно говоря, сам проект и саму историю. В данном случае она представляет две галереи. Она представляет галерею Алтан Кламовка и представляет еще факультет искусства и дизайна университета имени Яна Евангелиста Пуркина в городе Усть-Над-Лабе. Ее выступление будет состоять из нескольких частей. Вначале она в целом расскажет о команде проекта «Виртуальной биеннале» в Праге, расскажет о тех проблемах, задачах, которые они решают в рамках этого проект, которому уже достаточно много времени. И также она расскажет о том эмпирическом исследовании, которое они проводят в рамках этой темы, и, конечно же, о последнем вот конкурсе, который у нас с вами сейчас представлен здесь, в Челябинске. Okay. And the structure of my lecture is based on the presentation of my occupation field, but even my university. And I am an art historian, critic, and curator of contemporary fine art. And I studied the history of art at Charles University in Prague. And then I continued at Faculty of Art and Design Jan Evangelista Purkyně University in Ústí nad Labem in PhD program. And I have been the curator of the Altán Klamovka in Prague since 2004. It's a long time. And now, 3 years ago, I started collaboration with Regional Art Gallery in Liberec. And I am a creator of the project Czech Action Galleries, and the main topic for today's lesson is Virtual Biennale Prague. And I am a curator and author of this project. And I am teaching at Faculty of Art and Design in Ústí nad Labem since 2009. And my colleague is Professor Karel Míšek. He is a co-author of Project Virtual Biennale Prague, and Karel Míšek leads a graphic design studio one at our faculty in Ústí nad Labem, and he studied in Prague at the Academy of Arts and Architecture and Design in Prague. In Czech is UMPRUM, and he studied too in Warsaw Academy. And very important person for this year for Karel Míšek is Professor Hendrik Tomaszewski. And now I would like to introduce my team of Virtual Biennale Prague. I and Professor Míšek are authors of this project. I am a curator, and we have very important colleague Jakub Konopka,
He is a graphic technical support of our project. He studied at a graphic design studio at our faculty, and now he is an assistant of this studio by Karel Míšek. Я бы хотел представить, собственно говоря, этот проект, и он тесно связан с тем, чем я занимаюсь. Я историк искусства, критик и куратор современного искусства. Я изучал историю искусств в Карлове университете в Праге, получил докторскую степень на факультете искусства и дизайна в университете Яна Евангелиста Пуркина в Усть-над-Лабем. И с 2004 года являюсь куратором галереи «Алтан Кламовка», а также консультирующим внешним куратором галереи регионального искусства в Либерице с 2018 года. Основные проекты, конечно же, для меня это вот чешские галереи и виртуальные биеннале в Праге, о которой мы с вами сегодня и говорим. Вот. Я преподаю на факультете искусства и дизайна в университете в Усть-над-Лабе с 2009 года. Мой коллега Карл Míšek, профессор Карл Míšek, он соавтор проекта «Виртуальный биеннале» в Праге. Он ведет мастерскую, мастерская 1 графический дизайн на факультете искусства и дизайна в университете. И профессор Míšek, он учился в Академии искусств, архитектуры и дизайна в Праге, которая называется УМПРУМ, в мастерской профессора Франтишека музыки. Вот. Он в 70-е годы учился также в Варшавской академии профессора Хенрика Томашевского. Я хочу представить сейчас мою команду. Это я, Ленка Сикарова, автор проекта «Виртуальный биеннале» в Праге. Вместе с профессором Карлом Míšekом я куратор, и еще один наш коллега — это Якуб Канупко, который отвечает за графический дизайн, собственно говоря, и техническую поддержку этого проекта. Он учился в студии у профессора Míšeka, и теперь он ассистент в этой же студии, преподает также в университете Усть-над-Лабе. And now I would like to present graphic design studio at Faculty of Art and Jan Evangelista Purkyně in Ústí nad Labem. And this studio is very open because Karel Míšek is focusing concretely with his student on typography, advertising, marketing, visual communication, and electronic media. And he is focusing on auto poster because he is from poster Polish poster in with a big influence. And for example, poster Karel Míšek understand as very strong message in public space and in virtual space now and in gallery as strong message from outside. And he is collaborating and his teaching practice is based on work in teams and combine research and practical and creating combination. And his students are profiled as person active in the public culture space. And I would like to show some pictures from atmosphere of Karel Míšek's studio. And it's very important thing in this studio is that Karel Míšek tried to develop self-condition and of development of student abilities, and it's based on international contact with wide range of opportunities and he is focusing not only in area in European Union, but he is collaborating with colleagues from Mexico, from Russia, from China and others. Yeah, maybe, yeah, we will try to
translate. Я хочу представить вам мастерскую профессора Мишика, мастерскую посвященную графическому дизайну. Собственно, основные знания, которые приобретают здесь студенты, это, конечно же, знания о шрифтах, о типографике, о рекламе, маркетинге, визуальных коммуникациях в электронных медиа. Профессор Мишик, он учился в Варшаве у профессора Хенрика Томашевского, поэтому, конечно же, большое влияние на него оказала польская школа плаката, и он считает, что плакат — это очень сильный инструмент, сильное сообщение, которое он может нести в публичном пространстве. На просмотрах вы видите разные работы студентов, и подход профессора Мишика состоит в том, что студенты работают в группах, да, в группах над проектами, развивая свои навыки, и все они оказываются очень активными личностями в публичном культурном пространстве. Профессор Мишек, собственно говоря, вот, также говорит о том, что плакат и в виртуальной среде также может нести очень сильное сообщение, быть очень важным драйвером. Да. Вы можете увидеть некоторые фотографии с, вот, для того, чтобы почувствовали атмосферу, поняли, как происходит занятие и в каких условиях работы студента. Он старается развивать уверенность в студентах, развивать их способности, а также еще одной важной особенностью студии является то, что она имеет большие международные контакты с разными странами, Мексикой, Китаем, с Россией, и профессор Мишек также развивает вот в этом направлении студию. Yeah, and now I would like to show some concretely examples. For example, it's a collaboration with Eduardo Barrera Arambari from Mexico. He is collaborating on international poster biennial in Mexico, and he started to study at our faculty, I think 3 years ago, and now he is finishing the master's study. And Eduardo Barrera Arambari prepared many workshops in with collaboration Professor Karel Mišek in Studio Graphic Design One. And the other collaborating with Yasha Rosov from Israel. Yasha Rosov is author of one project, Light Festival in Israel, and he has been teaching at Faculty of Design at the Holon Institute of Technology. And now, for example, Yasha Rosov is collaborating on concretely wake-up call project for this year. And the third example is collaborating with Zhang Jiangso in English name June. And I met with June in China. She is a colleague of Li Shu, our colleague from Beijing Institute of Graphic Communication. And June made workshop and lesson at our faculty in last year. And this is a typical example, the lesson and some the opening of June's workshop. And some photos from work process and evaluation. Yeah. And now. Я хочу представить вам три примера того, как мы взаимодействуем с другими. Во-первых, это первый пример — это Эдуардо Баррера Арамбари из Мексики. Он, собственно, связан с международной биеннале плаката в Мексике. И он учился у нас в магистратуре несколько лет, вот он сейчас закончил, и очень много мастер-классов было сделано вместе с ним здесь, в Чехии, совместно с профессором Карлом Мишиком, они проводили много занятий. Другой пример — Яша Розов из Израиля, он преподает на факультете дизайна в Технологическом институте Холон.
И он также непосредственно участвовал вот в конкурсе этого года в качестве члена жюри. И третий пример — это наш коллега из Китая. Ее по-английски ее называют Джун. Она работает вместе с профессором Ли Сюем, тоже из Пекина, и она вот в прошлом году приезжала к нам, в том числе проводила мастер-классы и занятия со студентами. Это вот типичный такой фотография с занятий со студентами, которые она проводит. Вначале это вот объяснение, дальше, собственно говоря, сам по себе мастер-класс, обсуждение, разработка каких-то новых идей. Далее уже, собственно говоря, лекция, оценка этих проектов, и вот так это происходит у нас. Thank you. And now I would like to introduce a small independent gallery, but this gallery is a big in international field of presentation poster. It's a Curios gallery, and it's in the building from 19th century. It's a neo-Gothic pavilion, and I have been curating here since 2004, and I am focusing on concept, emerging artists, site-specific art, intermediate art, and since 2014, on drawing with overlaps to real space by human body into virtual space and into public space. And I am focusing since the beginning on graphic design is very important part of my curatorial aim. And my research problem is a focus on presentation of author poster and contemporary drawing, because I believe that drawing is very important tool for nonverbal communication between human across nation and cultures. And my expected aim of the project is mapping the situation of the world visual scene focusing on author poster, mapping the situation of the world visual scene focusing on contemporary drawing, firstly in the Czech Republic and Slovak Republic and Czech and Slovak visual scene. And I am active collaborating with young artists and professionals and educators. And now I would like to focus only this point. And my research methods are a lecture as this, and workshop and exhibitions on this topic, publishing results and web gallery. And now I would like to concentrate on possibilities of a web gallery in a field of author poster. Yeah, maybe it's time for translation. И я хочу представить вам еще одно пространство. Это галерея Алтан Кламовка в Праге. Это неоготический павильон конца XIX века. Я являюсь куратором этой галереи с 2004 года. И как куратор я в основном концентрируюсь на молодых художниках, которые только что появляются, на том, что называется site-specific art, то есть искусство, которое относится к конкретному месту, к другим видам, и также к рисунку, который в данном случае пересекается с реальным пространством, через человеческое тело, с виртуальным пространством или с публичным пространством, а также, конечно же, с графическим дизайном. Собственно говоря, основная проблема исследования, которая для меня здесь ставится, это, конечно же, методы представления авторского плаката и современного искусства, современного изобразительного искусства в нашем мире, потому что, на мой взгляд, это крайне важный фактор, и цель этого проекта, о котором мы говорим, в виртуальной биеннале в Праге, она в том, чтобы, во-первых, картировать, определять каким-то образом ситуацию на мировой дизайнерской сцене, именно фокусируясь на авторском плакате, затем смотреть на том, как меняется картина в современном изобразительном искусстве, в первую очередь фокусируясь на чешском и
словацком визуальной сцене, да, теми художниками, которые есть. Конечно же, активное взаимодействие с молодыми художниками и профессионалами, преподавателями. И вот сегодня я говорю, конечно, только о последней части вот об этом. А методы, которые я использую в своих исследованиях, конечно же, лекции, типа вот той, которую вы сейчас слушаете. Это мастер-классы, выставки на эту тему. Также я публикую статьи на эти темы. И плюс еще веб-галерея, которая у нас существует. И веб-галерея, она здесь для меня очень важна, потому что мы с вами сейчас о ней, наверное, больше поговорим, о том, как это отражается, как это выходит в современное пространство, во внешний мир. Thank you. And now I would like to focus on one very important thing, that we live in time, that it isn't important how we have a big institution, because I have a small institution, but I see it as laboratory of contemporary art, and it's a platform for publication and for many and many activities abroad, now in with only focusing on local Czech scene. I published three publications. The first publication is focusing on independent galleries of type artisan spaces. It's galleries led by visual artists and graphic designers, etc. And the second book is focusing on post-conceptual drawing with overlaps in other media. And now I am preparing the fourth publication with focusing on author poster and with title drawing as a non-verbal communication tool. And now, finally, we will start with presentation of Virtual Biennale Prague. Since 2004, it's 13 years ago, we discussed with Professor Karel Míšek about a new possibilities for some biennale of triennale of poster, because we see that poster is very strong message in public space and in virtual space. And we decided for this platform on the internet, because internet is very omnipresent medium over the world. And we started with social issues, for example, information war in 2014 and fake news for 2018. And firstly, we communicated with author only via email. And now we are using the social platform Tumblr. Yeah, maybe it's time for translation. Вот некоторые из тех работ, которые я как куратор выпустила, в данном случае это вот книга про независимое кураторство, как активность, другая книга про постконцептуальные вещи в чешском искусстве. И сейчас мной подготовлена также четвертая уже книга, которая посвящена как раз вот рисунку как невербальному способу коммуникации, которая как раз основана на материалах в виртуальной дали в Праге. Этот проект мы создали с профессором Карлом Мишком, обсуждая и думая о том, что интернет на сегодняшний день такой омниканальный присутствующий носитель, который есть практически везде и у всех, поэтому очень важно, на наш взгляд, было именно сосредоточиться на нем и посмотреть на это. Мы создали виртуальный биеннале в Праге, и первый год мы взаимодействовали с нашими участниками только через электронную почту. Мы начали с важных социальных вопросов, например, информационная война в 2014 году,
фейковые новости в 2018 году. Это были темы нашего конкурса, и мы взаимодействовали по почте, но сейчас мы начали еще и подключать социальные платформы, в данном случае платформа Tumblr. Mm-hmm. Thank you very much. And now I will concentrate only on Petra Banal Prague. My empirical research curatorship is focused on possibilities of presentation of the poster on the internet, and Virtual Biennale Prague is dedicated year after year to physical subject and invites young students and graphic design of graphic design as well as professional graphic designers from all around the world to provide their visual representation. It's very important to combine young generation with middle-aged generation and older generation in competition, in some confrontation, and our organizing board is responsible for choosing the subject. And this subject is with connection to some develop of society of this year. For example, for this year, wake up call is very important topic for our maybe horrible year 2020 for somebody. And we are using omnipresent the internet. And the international project Virtual Biennale Prague is based on the principle on nonverbal and intercultural communication. It's very important for point because we try to be democratic for all. We are opening opportunities for all designers from Mexico, from China, from EU and another. And we see drawing as a tool of communication. And concretely, as I am an art historian and I see drawing as a basic of all visual arts, are perceived drawing in the context of Renaissance disegno, that drawing is based cornerstone for all media, for architecture, sculpture, painting and other media. And strategies of my project are educational aspect, non-profit aspect, international aspect is very important, and confrontation between emerging and professional artists, graphic designers, and independence on state galleries and other art institutions. It's a very important point because I normally collaborating with state institution in Czech Republic, in Slovakia, in China, and in Hungary, but I think that in state galleries it isn't possible to make the progressive methods of visual communication. And we are living in very time with strong acceleration, and it's important to react on this new challenges. For example, for this year challenge to make art, visual art on website and virtual environment. And develop the other strategies is develop of visual communication and cultural heritage drawing poster as message in public space or in gallery space. And a very important point is that our project is environment friendly because we are minimalizing printing and travel expenses because we prefer only virtual gallery and print for concretely collaborating institution. For example, 2 years ago in China, I exhibited Virtual Biennale Prague with topic fake news, and now in Chelyabinsk and in Altan, it's small gallery, and I need only small
paper, and I am focusing on black and white. It's environment friendly, that colorful print. Yeah, sorry, it was bigger. Rather long, right. Об эмпирическом исследовании в рамках вот этого проекта. Виртуальной биеннале Праги, мне каждый год мы посвящена разным темам, и важная задача здесь приглашать молодых дизайнеров работать вместе с профессиональными дизайнерами, в некой такой, может быть, конфронтации даже, для того, чтобы создавать новые изображения, визуальные представления, связанные с конкретной темой, и мы приглашаем всегда дизайнеров со всего мира участвовать в этом. Мы как оргкомитет, собственно говоря, отвечаем за выбор темы, которая должна быть каким-то образом связана с глобальным развитием нашего общества, также с, за подготовку, реализацию и представление этого проекта в сети интернет и в виде, который доступен будет всем, да, в любом месте, по всему миру. Вот. Основные принципы нашего проекта — это принципы невербальной и межкультурной коммуникации. Мы рассматриваем рисунок как средство коммуникации, поэтому у нас очень много участников. Мы приглашаем всех из Китая, из Мексики, из Европейского Союза. И эта самая невербальная коммуникация, она как раз позволяет нам в данном случае говорить о вот этом взаимодействии, и в котором не нужно как таковых слов. Я рассматриваю рисунок как основу всех визуальных искусств. В этом плане я, поскольку я историк искусства, то для меня это очень близкая тема, и она связана, конечно же, с контекстом того, что называлось дизайном в Ренессансе, да, с тем, что это был фундамент, краеугольный камень для всех остальных искусств, для архитектуры, для там, скульптуры, живописи и так далее. И стратегии, которые у нас мы выбираем в рамках этого проекта, это, конечно же, образовательный аспект, некоммерческий аспект, международный аспект. Как я уже говорил, конфронтация между молодыми дизайнерами и профессионалами, уже состоявшимися дизайнерами графическими, причем разных возрастных категорий. Здесь могут быть и молодые, и среднего возраста, и уже пожилые дизайнеры. Это независимость от государственных галерей и других институций художественных, поскольку, на наш взгляд, все-таки мы много сотрудничаем, конечно же, с государственными галереями в Китае, выставляя в каких-то пространствах, но, на мой взгляд, все государственные галереи в данном случае, они не настолько подвижны, мобильны, они настолько могут реагировать на то, что происходит вокруг нас, например, вот в этот, как некоторые могут считать, там ужасный 2020 год, в котором все это происходит. Это, конечно же, развитие визуальной коммуникации и культурного наследия через рисунок. Для нас плакат мы рассматриваем именно как сообщение в публичном пространстве или в пространстве галереи, которое в данном случае пытается донести определенную идею для человека. И, конечно же, это выставки, которые мы проводим, это и важный компонент — это environment-friendly, дружелюбность к среде, потому что для нас очень важной составляющей здесь является, конечно, минимизация расходов на печать, на перелеты, да, потому что мы думаем в данном случае об экологии. И, конечно, мы в 2016 году мы выставляли, например, виртуальную биеннале в Праге. В Китае была выставка, сейчас это выставка в Челябинске, проекта Wake Up Call, но, скажем, сам по себе галерея Алтан Кламук, видели на фотографии, она очень маленькая, поэтому мы можем себе позволить небольшие по размерам изображения, опять же, для того, чтобы уменьшить нагрузку на окружающую среду, и черно-белый, потому что черно-белая печать, она, скажем так, более экологична, чем цветная печать, печать с использованием цвета. Поэтому мы вот стараемся делать все, чтобы минимизировать воздействие на окружающую среду. Thank you. And now I would like to show some examples of educational aspect. The project is a good example of incorporating an educational aspect into artistic practice through the confrontation and exhibition of artworks. It's from China, a combination theoretical base, theoretical lecture with active workshop,
on topic national identity, because I think in our current modern time, it's very important to open national identity, because we are live in strong pressure of globalization, and this is a photo from Shandong University of Art in Yunnan 2 years ago. I am here, and my colleague Viktor Čech and Tereza Nováková from Faculty of Art and Design in Ústí nad Labem, and all students are from Shandong University. And now I would like to show some photos on the topic national identity. It's a good example Beijing Opera, because it's very important for a Chinese identity. And the other photos is from Hebei Academy of Fine Art lecture and workshop. This same topic, national identity, and Academy of Fine Art, Shaanxi University, and some PR of this lecture. And it's a very important point for my teaching practice. Very important thing in my practice, that I develop of self-condition of my students, because I try to exhibit some selection of these workshop, and I exhibited my students from China 1 year ago in Altan Klamovka, and I selected about 150 students, only 18 posters, and I exhibited in Altan Klamovka. And this is the selection of this workshop. I think that is very important for communication between educational aspect between artists, yeah, and for develop of educational communication. Okay, now we will try to translate it. Сейчас я хочу более подробно показать, например, поговорить о всех этих аспектах, которые мы с вами видим. Образовательный аспект — это проект, очень хороший пример того, как включать образовательный аспект в художественную практику через вот эту конфронтацию и выставки художественных работ. Видите, в данном случае вот фотографии из Китая. Это были сначала лекции, да, там посвященные проблематики, затем уже воркшопы в рамках, например, вот мастер-класс в университете искусств в Шандуне, в 2 года назад, примерно вот эти же числа, видите, здесь я, мои коллега Виктор Чех, Тереза, тоже моя коллега из университета в Усть над Лабе, мы были в Китае и проводили мастер-классы, связанные с такой темой, важной темой, которая называется национальная идентичность. Вы видите вот здесь, например, плакат, посвященный Пекинской опере. Это очень важный аспект для китайцев вообще говоря, да, вот это вот национальное достояние Пекинской оперы, которую мы с вами видим. Эти мастер-классы были в разных городах. Это были вот другие фотографии из Хэбэя, из Академии изящных искусств Хэбэя, также в 2018 году. Мы проводили там тоже мастер-классы, также лекции, вот эта фотография, например, с лекции. Дальше студенты работали уже, да, вот создавали свои работы. Также тема была национальная идентичность, связанная именно с этим.
Еще один мастер-класс в Академии изящных искусств в университете Шангси в Тайване. Тоже, вот вы видите, лекции, и потом также мастер-классы, некоторые сообщения там в соцсетях китайских, да, такой пиар для нашего проекта. И затем, собственно говоря, вот было 4 места, в которых проходили эти мастер-классы, и потом по результатам вот этих мастер-классов, всем были посвящены национальной идентичности, я сделал выставку галереи «Алтан Кламовка» в Праге в ноябре прошлого года, 2019-го. Я всего участвовал где-то порядка 150 студентов, из них я отобрал 18 работ, и, на мой взгляд, это очень важно, важно, чтобы для межкультурной коммуникации именно вот эти работы, которые отражают суть, наверное, вот китайцев, скажем так, Китая как национальности, национальной идентичности. Thank you. Yeah, it's a photo. And it's a photo from 10th Virtual Biennale Prague Fake News from China, yeah, 2 years ago. It's typical example that normally I started in small gallery, Altan Klamovka, and in 2018 I exhibited in gallery with I think about 500 square meters, yeah, and I exhibited poster in size A4, but in this gallery I exhibited poster in normal poster format 70 and 1 meter, yeah, and it was very surprising because I had a bigger exhibiting hall, and my project it's good for small space environment virtual environment, and in bigger state, maybe institution. And now I would like to tell you some information about Virtual Biennale Prague. I am focusing on two places. The first virtual environment, web gallery, and in the other strategies, it's exhibition in physical space, for example, in Altan Klamovka and in collaborating institution. And all is possible because internet is very democratic medium, and it is open medium for all. And this is a typical example from exhibition in Altan Klamovka, yeah, and Altan Klamovka is small gallery, but I am I am using virtual space for better concentration, and information method it's to exhibit in Altan Klamovka, yeah, in smaller size with information text, and it's very important to develop the project with connection to another possibilities how I can develop of visual communication and author poster in my strategy is lectures, workshop, and discussion about author poster today, and publishing of my results. Yeah, it's topic future and other topic. Yeah, maybe it's time for translation. Ну и вот эта фотография, вы видите, это выставка 10-й виртуальной биеннале в Праге в
выставка, которая проходила в Китае, вы видите, что это уже большая, начиная с маленькой галереи «Алтанкламовка», по размерам мы здесь оказываемся в большой галерее, она больше, там, чем 500 квадратных метров, и если обычно в «Алтанкламовке» я выставляю работы, поскольку галерея не очень большая, в формате А4, то здесь они выставлены были в полноценном формате, плаката 70 на метр, и, в общем, это, конечно же, совершенно такая вот история. Can you switch one slide back? Yeah. И вот здесь сейчас уже о проекте виртуальной биеннале в Праге. Проект изначально сразу задумался и также и проходит в двух местах сразу. Это виртуальная среда веб-галереи и физическое пространство. Это галерея «Алтанкламовка» в Праге. Мы считаем, что благодаря интернету, поскольку который является очень демократическим средством, с помощью которого мы с вами можем, демократической средой, в которой мы можем с вами использовать всем доступной средой, которую могут использовать все люди, то организаторы могут в данном случае рисовать ко всему, обращаться ко всему спектру, да, скажем так, ко всем дизайнерам со всего мира, взаимодействовать с ними, создавать коллекции плакатов на заданную тему. У нас две категории, которые участвуют в конкурсе, это студенты художественной специальности и профессионалы. И вот здесь вы видите, что вот как это выглядит примерно обычно в «Алтанкламовке», это тема «Будущее», «Future», которая была представлена здесь. И мы, конечно же, всегда, помимо просто выставки, мы, конечно же, всегда подчеркиваем еще то, что с этим всегда связаны лекции, мастер-классы, обсуждения, потому что, на наш взгляд, это очень важно обсуждать те графические вещи, которые мы видим, то, как люди воспринимают пространство, как они воспринимают эти темы. Вот еще тоже в плакат, и, плакаты из темы «Будущее», которые были присланы участниками на конкурс. And now, very shortly, I will present what is it, my platform, our platform. The platform for an international poster exhibition called Virtual Biennale Prague was founded in 2007, and we have already introduced several global topics, global crisis, discrimination, corruption, fake news, etc. And the project is supported by the Department of Visual Communication at a Faculty of Art and Design, Jan Evangelista Purkyně University in Ústí nad Labem, for Professor Karel Míšek and me and Jakub Konupka, and the other collaborating institution is Altanklamovka Gallery in Prague for me as a curator. And our goal. Goals. We see drawing as a tool nonverbal communication across continents and nations that is omnipresent thanks to the internet. It's very important. This nonprofit project is sustainable because we are environment friendly, because it's we reduce cost, printing and travel cost, because evaluation of our competition by international jury is normally on internet, yeah, via email and other communication canals, for example, on Facebook, Messenger and others. And it's very important point. My project is based on do-it-yourself principles, yeah, because we eliminate we eliminate large institution impact and focuses. We are focusing on a new form of an artistic visual message that has no boundaries among nation. It's very important goal. And the principle, the project is based on the do-it-yourself principle, and we are international aspect is that we are collaborating not only in EU, but we are collaborating with others continents, Mexico, China, USA, etc. Yeah, maybe we will. Так, что же такое вот наша платформа, тот конкурс, о котором мы говорим? Виртуальный биеннале
плакат, но виртуальный биеннале в Праге — это международный конкурс плаката и выставки плаката. Она была создана в 2007 году и уже представила несколько выпусков, скажем так, этой биеннале, которые были посвящены глобальным проблемам, таким темам, как глобальный кризис, дискриминация, коррупция, фейковые новости. И этот проект поддерживается кафедрой визуальной коммуникации факультета искусства и дизайна университета Яна Евангелиста Пуркина в городе Усть-над-Лабем. Это профессор Карл Мишек и его ассистент Якуб Канупко, который тоже участвует в этом процессе. А также галерея Алтан Клавовка в Праге, которую, собственно говоря, представляю я. Цель нашего проекта — мы рассматриваем рисунок, да, рисование, фактически говоря, как инструмент для невербальной коммуникации между континентами, национальностями, который может быть представлен повсюду и повсеместно благодаря интернету. Это не коммерческий проект, он является устойчивым, это важно. Он является действительно устойчивым, потому что, во-первых, он дружелюбен к среде окружающей вокруг нас, поскольку мы уменьшаем обычные затраты, минимизируем затраты на печать, на путешествия, да, скажем так, на перелеты. И этот проект основан на принципах DIY, сделай сам. Он убирает влияние крупных институций и также фокусируется на новой форме художественного визуального высказывания, которое, в общем, нет границ и нет никаких границ между национальностями, между нациями. Ну, собственно, я об этом сказал уже в рамках этого проекта. Next slide. И важный аспект, конечно, международный в том, что плакат оценивается онлайн профессиональными графическими дизайнерами, и мы не только, может быть, часто сами не зовем наших коллег из Чехии, мы легко в данном случае можем пригласить людей и вне Европейского Союза. У нас в жюри были дизайнеры из Мексики, из Китая, из Соединенных Штатов и так далее. Mm-hmm. And now I would like to speak about concretely example of my international collaboration, and it's a project by Chinese colleague Le Xu. CIDEI, and I think that I am on this board collaborating with you, Pavel Pisklakov, and I am a representative for Czech Republic. It's International Jury for Design Award, and it's a very important example for international collaborating, which is normally on the internet with some cost for traveling and meeting and etc. And the publication, the drawing as a nonverbal communication, it's my project for this year, 2020, because I decided that I would like to start a new decade with the publication on the topic, also poster in international field with collaboration with other colleagues. For example, with I have text by Mexican colleague Eduardo Barrera, Chinese colleague Le Xu, and colleague from Macedonia, Laze Tripkov, Yasha Russo from Israel, Thierry Sarfis for older generation, Pekka Lori, Thierry Sarfis from France, Pekka Lori from Finland. And our organizing team and the international jury will focus on developing different possibilities of a poster presentation in a virtual space, because we have a new normal. And I think that in pandemic time and post-pandemic time, we will concentrating on new possibilities, how we exhibit virtual in visual art in virtual space.
And we are also expanding, collaborating, and supporting the other project of French designer Thierry Sarface, because Thierry Sarface is one of creators of visual petition. 2 degrees is a visual petition with focusing on climate change, because I think this is very important topic, not only for 2020. And the other topic for this year is project by Chinese designer Li Shu, anti-novel coronavirus, because now we know that it's maybe in world atmosphere is some conflict and discrimination EU and USA again Asia in coronavirus. And now I am collaborating with Polish colleague Justyna Korzgowicz and Jaroslav Solecki, and they are from Polish University in abroad in London, and they created a virtual gallery space with name Blue Point Art Gallery Platform. And now I am preparing exhibition wake up call for only virtual gallery space, with some parallel space in real space, but it's only virtual gallery. Один из примеров, который я хочу привести от международного сотрудничества, это, конечно, конкурс CDA Design Award. Я была членом международного жюри вместе с Павлом Пиклаком, который вам сейчас, собственно говоря, все это переводит. И это очень важная возможность для студентов-дизайнеров принять участие в этом. Я уже вот в данном случае от себя добавлю, что выставка CD Design Award, собственно говоря, вот буквально 2 недели до фестиваля Дебаркадер проходила здесь у нас в Челябинске. Мы выставляли это в галерее. И, конечно же, я хочу здесь сказать про публикацию, о которой я говорил, рисунок как невербальное средство коммуникации. Я решила, что новое десятилетие проекта «Виртуальная биеннале в Праге» нужно начать с публикации и с видения того, что этот проект будет продолжаться как некоммерческий и независимый проект. И мы, как комитет этого мероприятия и международное жюри, мы думаем о том, какие могут быть возможности для того, чтобы представлять плакаты именно в виртуальной среде, как это делать, потому что особенно вот в нынешних условиях пандемии, постпандемийного мира, нам придется каким-то образом, видимо, менять свои привычки, наше поведение. Мы также расширяем наше взаимодействие с коллегами и поддерживаем различные проекты. Вот в данном случае проект французского дизайнера Тьерри Сарфиса. Это визуальная петиция, которая называется 2 degrees, 2 градуса, связанная с потеплением климата и с глобальным потеплением. И также проект китайского дизайнера Ли Сюя «Anti-novel coronavirus», который посвящен той проблеме вот этих взаимоотношений между, например, Соединенными Штатами и Китаем после возникновения, вот, собственно говоря, после начала пандемии, когда Соединенные Штаты обвиняли Китай и так далее, да, то возникала дискриминация, и люди начинали бояться китайских, китайцев, да, скажем так, и всех представителей, что они вот носители коронавируса. А этот проект связан с этим. И также вместе с польскими коллегами Юстиной Горшкович и Ярославом Солецким мы сейчас, они работают в Польше, в польском университете за рубежом, в Лондоне, и они в рамках своего проекта, который называется Blue Point Art Gallery, это виртуальная галерея, которая существует, я сейчас готовлю выставку Wake Up Call вот этого проекта для как раз полностью виртуального представления в этой галерее.
Если говорить о книге, то ну, для нее прислали публикации достаточно много разных дизайнов. Тот же самый Лисю, о котором я уже говорила, Эдуардо Баррера Рамбари, Лазе Трипков, из старшего поколения дизайнеров Терри Сарфис из Франции, Пекалори из Финляндии. Вот мы ее готовим, и скоро она уже выйдет. Thank you. And it's some information about Blue Point Art Gallery and in the opening information of wake up call on this at this gallery, yeah, on 20 November, and now some information concretely for in wake up call, and we have a new challenges in March, concretely in the Czech Republic, and I started to research a new possibilities as challenges in pandemic time and post-pandemic time in culture field and in searching new normal for culture. And I decided for the topic wake up call with keywords climate change, pandemic, responsibility, sustainability, human nature and public space. And very important two sentences, one message, one goal to inspire people with something positive, because our experience from 2020 is for many people depressive. But I think that the art has the potential to influence the future, and it's very important for lockdowns and time in lockdowns and etc. And our organizing team selected from all a poster concretely 259 participants from 20 countries, concretely 146 professionals, 113 students, and we have for this year 49 collaborating universities. And in my new in my research, I have a new problems in visual art and visual communication in pandemic time, and I gave in my research a new hypothesis. How do we perceive the poster today? How is it presentation evolving face-to-face to acceleration, technology development and virtual environment, social distancing and culture, what next? And does visual communication help society with psycho-hygiene? What role does art play in lockdown? What role does the internet play? It's very important, maybe a hypothesis for next year, 2021. And I am concentrating to finish my publication and on exhibition in Chelyabinsk in virtual space with my Polish colleague. And I am active collaborating with international jury. Our international jury for this year is Thierry Sarfis from France, Pekalori Finland, Lishu China, Yasha Rusov Israel, and Laze Trepko from Macedonia. Yeah, it's some photo of our international jury. This social networks. Yeah, and, pardon. And yeah. And now I would like to show you some winner posters, yeah, because we have for this year Grand Prix by Nadia Ceruti from Italy. And it's, I think it's for this topic is very important to searching a new key for a future, yeah. And annotation by Nadia Ceruti
she wrote me, human are at the center of contemporary society, which is influenced by their lifestyle and behavior. Humans are the key to their salvation. It's very important, yeah, because maybe a good experience in this year is that we must collaborate together, yeah, across nation, because we are human, yeah, and we need collaborate. And other gold prize in professional categories is Quentin Rossel from France, and he opened a hot social questions with protests in USA, and he created the American flag as strong and a strong symbol of patriotism in USA, and he wrote name a Black American citizen which died with aggression by USA policemen, and it's a direct reaction on the Black Lives Matter, yeah, movement, and this activities rose again this year. And the third example, it's by in category bronze prize on Tyler Hall from Austria, and it's the same, yeah, if you want to cause a wake-up call, the other party needs to be open for communication, yeah. I think that for us is very important message for next year. It's to be open for communication, yeah, without some ideologies and political ideologies, religion ideologies, yeah. And we need to be together and stronger, yeah, in future, yeah. Yeah, we will start with translation. И для нас, для меня сейчас вот в этой ситуации, конечно, возникли новые вопросы, связанные с моим исследованием в условиях во времена пандемии. Мне кажется, что вот эти вот вопросы, которые требуют, конечно же, серьезного обсуждения дальнейшего, это как мы, вообще говоря, воспринимаем сегодня плакаты, да, как представление плаката меняется от того представления, когда мы видели это вживую, к ускоряющемуся там, технологическому развитию и виртуальной среде, как плакат адаптируется к этому. Что дальше? Социальная дистанция, культура, как мы с вами будем существовать в этом? Может ли визуальная коммуникация помочь обществу с гигиены психического здоровья и какую роль играет искусство вот во времена локдауна, когда нас могут опять всех посадить дома, и мы не сможем выйти. Какую роль в этом, опять же, играет интернет? Это очень важный для меня вопрос, который, мне кажется, надо дальше будет обсуждать. Международное жюри в этом году, и сейчас я, собственно говоря, занимаюсь как раз выставками, готовлю книгу, выставка в Челябинске, которая сейчас открылась, виртуальные выставки. Международное жюри в этом году состояло из председателем жюри был Терри Сарфис из Франции, Пекка Лори из Финляндии, Лисюй из Китая, Яша Розов из Израиля и Лаза Трипков из Македонии. Здесь вот фотографии наших членов жюри, несколько фотографий. И я хочу вам показать несколько работ победителей этого конкурса, потому что, на мой взгляд, они как раз очень важны, и мне кажется, что это очень важно. Гран-при этого года, плакат Нади Черутти, о котором, когда я попросил ее писать, она написала следующее, что человеческие существа находятся в центре современного общества, которое полностью зависит от их образа жизни и поведения. Люди являются ключом к своему спасению, и только благодаря своим сильным сторонам и знаниям они смогут найти новые решения для
зарабатывания и обеспечения будущего на этом планете. Так вот, мне кажется, что вот это очень важные слова, потому что мы все вместе должны в какой-то сплотиться, наверное, вот эта коммуникация между людьми, это, наверное, самый главный урок и самое главное, что мы должны вынести из вот этого периода пандемии. Плакат, получивший золото в категории профессионалов, это плакат Квентина Русселя из Франции, и он, конечно, поднял очень важную тему, горячую тему этого года. Это, конечно же, то, что произошло в Соединенных Штатах Америки, вот эти все волнения, которые там произошли после того, как был убит Джордж Флойд полицейскими, и вся эта история, поднявшая всю эту вещь, он описывает этот плакат свой, говоря о том, что американский флаг — это, собственно говоря, сильный и сакральный символ, священный символ патриотизма в США. И вот в этом флаге он, это немедленная реакция на эту историю, здесь имена чернокожих граждан, которые были убиты, написаны вот между полосками, и в скобках указано, сколько им было лет. И все эти люди, они были убиты, в общем-то, белыми людьми, мы очень, которые представляют закон, который часто считают героем, в основном это полицейские чаще всего. И, собственно говоря, вот движение Black Lives Matter, черные жизни тоже важны, жизни черных людей важны, оно, конечно же, опять же, вот активно активизировалось, и люди протестовали, несмотря ни на какие санитарные ограничения. Трагедия была, собственно говоря, вот тем самым сигналом к пробуждению для многих из нас, которая нас подняла и как-то помогла нам дальше жить. Говорить об этом. Плакат, получивший бронзу в этом году, тоже, мне кажется, очень важная история, потому что она, опять же, про коммуникацию. Это плакат Тей Холл из Австрии, в котором он говорит, что если вы хотите кому-то дать сигнал к пробуждению, то другая сторона должна быть открыта для коммуникации. Мне кажется, что это очень важный месседж, вообще говоря, там, для следующего года, чтобы быть готовым быть открытыми к коммуникации, которая может быть. И если вы не готовы, то, в общем, ваше сообщение дойдет до других. Okay. And at the end, I will present my curatorial aim. And I understand that as I curator, I realize that social problem cannot be resolved by the limited form of photo poster, but I am focusing on the fact that art has a good, strong message in public space, and it's possible to point out problems. And with self-identification through art, I mean curators and artists and graphic designer can open critical thinking and maybe mind for solution of our social troubles. And I believe that cultivation of visual culture is very important for society. And it's very important to develop of aesthetic values in society, in Russia, in the EU and in others. And cultural heritage is very important for future generation. And summarizing, and Virtual Biennale Prague wake up call connected graphic designer and visual artists from over the world. From Austria, Belarus, Belgium, Canada, Poland, Romanian, Russian, Slovakian, and from USA. And this project is Quickness, non-profit, international, and we are using internet as a very good communication tool and good medium. And exploring the media of the poster and non-verbal communication
via drawing and strong message. And now I am focusing concretely on possibilities and challenges in a field web gallery, because I think that a presentation on social networks and other virtual canals in time of social distancing is a good way, hygienic way for sharing of visual communication and visual art. И я бы вот хотела вам, уже подходя к концу, сформулировать свою цель как куратора. Конечно, как куратор я понимаю, что общественные проблемы не могут быть решены вот ограниченной формой авторского плаката. Я, конечно, фокусируюсь на том, что можно указывать на проблемы, которые являются частью процесса самоидентификации через искусство, когда художественная работа инициируется художником или куратором. Но в то же самое время я прекрасно понимаю, что вот в рамках тех социальных проблем, с которыми мы сталкиваемся и так далее. Я верю, что искусство может культивировать визуальную культуру, которая создает эстетические ценности общества и, что самое главное, на мой взгляд, это, конечно же, культурное наследие для будущих поколений. И уже подводя итог, резюмируя, хочу ответить несколько буквально вещей, о которых я говорил, что виртуальные биеннале в Праге в этом году в рамках темы «Сигнал к пробуждению» была представлена дизайнерами-художниками со всего мира. Вы видите, Австрия, Беларусь, Чехия, Мексика, США, Россия, Румыния, Индонезия, Словакия. Со всего мира много людей участвовало. Что очень важным является то, что это быстрый способ, это не коммерческие проекты, это международная составляющая, конечно же, использование интернета как носителя, который позволяет это объединять в нынешнюю не самую простую эпоху. Это, конечно, исследование носителя авторского плаката как медиума несущего сообщения и невербальной коммуникации через рисунок и через сильное сообщение, которое у нас здесь возникает. Вот это очень важно. И я сейчас как куратор, конечно, больше всего фокусируюсь на представлении этого видео веб-галереи, потому что, на мой взгляд, представление в социальных сетях и других виртуальных каналах во времена социального дистанцирования – это правильный путь, гигиеничный путь тем, как делиться с другими людьми визуальным искусством. Mm-hmm. And it's all. And thank you very much for your attention. And a big thanks to Pavel S for translation. I know that it's a horrible work to translate it. Я хочу поблагодарить вас всех. Это все, что я хотел, собственно говоря, рассказать и показать вам. Сегодня хочу поблагодарить Павла за перевод, и я думаю, что мы тоже в свою очередь хотим поблагодарить Ленку за эту возможность, за ее интересный рассказ. Я сейчас посмотрю, есть ли у нас какие-то вопросы в чате. Ну вот, я думаю, что, может быть, кто-то еще может из наших зрителей успеть задать вопросы, написать их в чат. Я вижу комментарии, пока что вопросов нет, но есть благодарности. Well, Lenka, thank you for your presentation. It was very interesting. I'll look at the chat. We don't have questions, but we have thank you from Quentin Russell. Thank you very much for this presentation. So I hope it would be... Well, from my point of view, it's, you know, it's a very interesting experience, especially when we are presenting these posters, because I think it's a very thoughtful theme, you know, the wake-up call, because for each of us, it's different things, but it should be something that you try to stop and try to reflect, try to understand what are you going to do in this world, in your life, and how to live better. Yeah, I think this same, yeah. I think it's for us, it's some stop, yeah,
and maybe see inside our home and our relationship with our very close friends and colleagues and in family. Yeah, it's tough for thinking. Yeah. Да, я повторю сейчас по-русски то, о чем я говорил, и сказал, что для меня это на самом деле очень хорошая, очень интересная тема, сигнал пробуждения, потому что она, наверное, актуальна для каждого из нас, тем, что вот это время, которое внезапно так возникло, оно на самом деле возможность для нас всех как-то остановиться, подумать о том, чем мы занимаемся, как нам дальше жить в этой ситуации, да, как бы остановиться и подумать, отрефлексировать. И, собственно говоря, вот этот сигнал к пробуждению, наверное, да, что когда ты бежишь, но спишь при этом и пытаешься как-то это рефлексировать. И Ленка говорит, да, что то же самое с ее точки зрения, что это действительно возможность остановиться и посмотреть вокруг себя, на свой мир в тот момент, когда он суживается фактически до твоей там квартиры, комнаты, где ты живешь, и посмотрите вы. Спасибо, друзья. Я вижу, что вопросов у нас больше нет. Я хочу поблагодарить всех, кто присоединился к нам в рамках этой трансляции. И приходите на другие лекции нашего фестиваля. Завтра вас ждут Екатерина Галатвина с прекрасной историей про проект «Бестиарий» и Сергей Бесов, прекрасный специалист по высокой печати, которым мы встретимся. Спасибо вам. Okay, I'll stop that.